Всем привет! В этом видео я хочу вам рассказать, как я модернизировал складной стул. Вот, что у меня произошло. Изначально он скрипел, страшно скрипел постоянно. Я его смазывал, получалось раз в неделю, но он опять продолжал скрипеть, начинал. И через год эксплуатации, один прекрасный день, я на него стал садиться, и он развалился. Вот, что получилось, что у него вот эти ноги длинные, вот, стянуты только снизу. Вот она идет, здесь только дуга, и больше нигде стяжек нету. И, соответственно, они разъехались в стороны, и вот здесь выпало, и здесь выпало. Все это развалилось. Вот, я взял все это обратно, разогнул, вставил, согнул. Но это, как говорится, было бы ненадолго. Вот, я подумал, что нужно здесь сделать дополнительную стяжку. Вот, и я поставил здесь стяжку. Вот, для этого я использовал штангу 5 миллиметров М5. И можно использовать и М4, потоньше она будет, гайка потоньше вот эта, потому что на стяжку, мне кажется, ее будет достаточно. Тоже, вот у меня была М5, я ее поставил. Вот, для этого я просверлил вот посередине, вот между вот этой точкой и вот спинкой, не спинкой, а сиделкой, здесь где-то посередине. Здесь просверлил и с той стороны отмерил. Вот примерно ровно сделал. И штанга, она в принципе вошла. Здесь она легко вошла. А здесь мне пришлось еще немножко так подзагнуть, вставить и закрутить туда по резьбе. Вот я ее вставил. Соответственно, я использовал длиннее, с ней удобно работать. Здесь у меня гаечку я закрутил так, чтобы была немножко утоплена штанга вовнутрь. Вот, немножко утоплена. Вот, а здесь, значит, на штангу гайку закрутил и подтянул до нужной мне натяжки. Вот, натянул. И потом отрезной машинкой аккуратно отрезал около гайки, чтобы более-менее все это выглядело. Вот, и для данного стула я считаю, что довольно-таки даже неплохо вписывается эта дополнительная стяжка. Вот, и стул починился. Больше он уже теперь точно не развалится никогда. Это гарантия уже пожизненная, я считаю. И перестал скрипеть. То есть эту стяжку даже целесообразно поставить, если стул просто скрипит. То есть эту стяжку ставим, стягиваем, и он перестает скрипеть. Вот. И он также складывается. Вот у меня все стулья так сделаны. У меня их 4 стула. Вот еще один. Вот. Его можно сложить, если кому-то это удобно складывать и убирать. Вот он складывается. Вот. Стяжка не мешает. Вот она на пределе стоит. Вот. Если так отмерить, как я говорил, поставить ее, то она не мешает его даже складывать. Вот. Мне место позволяет, и я их не складываю. Вот сейчас я его сложу. Вот я его сложил. Так одной рукой не очень удобно. Так что вот, если вам нужно что-то еще исправить, чтобы не приобретать новое, пожалуйста, задавайте вопросы. Мне будет интересно над ними подумать и вам ответить. Если получится, то я выложу видео по этому вопросу на своем канале. Вот, пожалуйста, подписывайтесь. Спасибо и до свидания.